стройка на замороженном объекте где не продлена аренда земли киеврада не решилась список депутатов которые решились мы опубликуем вот но пока что опять нарушение киевлян вот среди этих домов где по генплану уже все нормы заселения выполнены в принципе вот сейчас вот будет вырастать вот эта холобуда закрывая солнце Закрывая воруя пространство, детских площадок. И попытка еще своровать дом культуры, который неизвестно каким путем легализирован. Напоминаем, что тут было это храм Александра Невского. А, вон А тут было кладбище. Тут было кладбище на, на костях которого вот сейчас прямо когда хотя здесь работы запрещены вот ведутся работы то есть когда уже прекратят обманывать киевлян когда уже у нас появится мэр который будет на стороне справедливости и, и на стороне местных жителей а не на стороне любого застройщика кто капнет какую-то копейку Только Богу известно, наверное, когда это случится.